І вітання глядачам телеканалу МТМ в ефірі. Програма актуальне інтерв'ю. Сьогодні будемо говорити про те, як же Україна і власне Запорізька область проходить цей зимовий сезон, чи не загрожує нам вільне відключення електроенергії, і зрештою, чи будуть рости тарифи, і як нам із вами споживачам можна цю електроенергію зекономити сьогодні. В гостях в нашій студії директор Дніпровської електроенергетичної системи Валерій Гапонов. Вітаю вас, Валерію Миколаєвичу, в нашій студії. Отже, про можливі вільні відключення говорять останнім часом майже не на початку кожного зимового сезону, а починаючи навіть із серпня місяця, і цей рік не був виключенням. Знову ж таки говорили про недостатню кількість вугілля на теплових станціях і попереджали населення про те, що можливі відключення від електропостачання. Як Україна і зокрема Запорізька область, таки проходить цей зимовий сезон. Вже середина зими можна говорити про. про те, как цей сезон, в с какими успехами. Ну, если мы посмотрим эту зиму, как страна проходит, и в том числе Днепровский регион, то в принципе повода для того, чтобы переживать об окончании зимы и в отношении отсутствия или присутствия электроэнергии у нас сейчас нет. То есть, почему же было в начале каждого зимнего периода, я так понимаю, что по той причине, что раньше во времена еще Советского Союза Энергетики начинали накапливать уголь еще в июне, в июле месяце. И где-то в августе у нас уже было много угля, порядка где-то трех миллионов тонн по, по Украине. Это примерно баланс, который нужно для прохождения без ну, спокойной спокойной зимы. Значит, обычно, ну, может быть, мы идем, движемся в Европу. Европа работает с колес, они не замораживают средства на угольных складах. У них все налажено так, как по часам. Поезд приехал с углем в топку, След... завтра будет следующий поезд. Может быть, наши генерирующие станции тоже уже так наладились. То есть, я хочу сказать, что если в августе у нас Приднепровская станция стояла по отсутствию топлива, то фактически она с а, октября месяца стала в строй. И на сегодняшний день топлива на Приднепровской станции, Криворожской, Запорожской вполне достаточно для того, чтобы а, было, а, ну, мы покрыли все свои потребности. По потребленню електричної енергії. Ну, я так розумію, що антитерористична операція, яка відбувається сході на сході України, а це якраз вугільна столиця, да, вугільний край е, український, напевно, так само впливає зараз на роботу електроенергетичної системи. Так, да, я, я б сказав следуючим образом: в принципі, із-за вот, того, що у нас часть генери... ну, більша часть генеруючих теплових станцій вот, осталась на будем говорить, захваченными террористами территории, то у нас немножко поменялись в энергосистеме перетоки. И как это отразилось ну, на работу энергосистемы в целом по Украине? Я скажу, на примере Днепровской системы это энергосистема трех областей Запорожская, Днепропетровская, Кировоградская. По объему потребления, учитывая, что Днепропетровская там и Никополевский ферросплавный завод, сталь Запорожье тоже у нас крупные заводы есть, значит, Днепровская система – это, наверное, 25% потребления всей Украины по электроэнергии. Так вот, мощностей, в принципе, для генерации достаточно. Единственное, значит, если у нас 14, ну, в 2013 году, когда э, Донбасс был спокойный, у нас потери… в нашей энергосистеме составляли 1,7%, mm -hmm. это электроэнергия, которая фактически мы теряли на нагрев проводов и все остальное, то теперь, вот, на сегодняшний день у нас потери составляют 1,9%. Вроде бы сумма небольшая, 0,2%, но учитывая на большой объем, это достаточно большая сумма по деньгам, но связано это с тем, что э, мы вынуждены иногда на большие расстояния передавать киловатт-часы, а соответственно на большие расстояние ну естественно, как говорится, не доносим. Киловатт-часы идут на потерю, Тем не менее Украина безопасно проходит этот да, да, сезон, да, и население да, может да. не волноваться. Да, образом. я единственное хотел бы сказать, что вот в принципе мы э, в начале отопительного сезона и летом говорили о том, что вот, ну и все уже прекрасно уже разбираются в углях. Есть газовые угли, антрацитовые угли, да, знаете, о том, что антрацитовый уголь добывается на захваченной террористами территории. Значит, я так понимаю, что один из крупнейших концернов энергетических, которые у нас есть, ДТЭК, он немножко не совсем правильно распоряжается генерирующими станциями. То есть я бы сделал следующим образом. Ну, мы примерно из средств массовой информации знаем, как, как, какой, каким достатком или богатством обладает Ренат Леонидович. Вот, и концерн Детек. Так вот, если бы э, те станции, которые находятся на нашей территории, и э, переоборудовать котлы, чтобы они могли использовать не антрацитовый уголь, а газовый, который находится у нас на территории Украины, в Волынской области, то фактически проблема с, ан, вот, с антрацитовым углем не было бы вообще. Ну и, властно, не было бы для... проблемы, с которой мы стыкаемся. Да, да. У нас сезон, уголь бы да? был бы в стране. Естественно, это требует очень больших затрат. Очень больших затрат, там сотни миллионов гривен, можно было бы, конечно, взять и переоборудовать эти станции, поставить котлы современные, которые меньше потерь. Вот. Но или может быть уровень квалификации специалистов недостаточно, или просто они про это не думают, или думают максимально получить выгоду не тратить на Украину. Тарифи на електроенергію для споживачів постійно ростуть, так само як і тарифи на решту енергоресурсів. Ми, начебто, вже й до цього звикли. Але завжди цікаво, власне, чи є перспектива до зниження тарифів, чи навпаки, от система формування тарифів така, що на майбутнє ви, наприклад, як фахівець, не бачите, чи навпаки бачите можливість для зменшення цих тарифів. Ну я би сказав так, що у нас є. краткосрочная перспектива, среднесрочная, долгосрочная. Если по очереди будем говорить по краткосрочной перспективе, значит, очень тормозит процесс тарифообразования и взаимодействия у нас, значит, насколько мне так кажется, отсутствие закона про национальную комиссию регулирования. То есть у нас фактически вот сколько уже существует страна, 20 с лишним лет. Есть Национальная комиссия регулирования электроэнергетики. Сейчас она немножко объединилась с Коммунальной комиссией. Вот. А закона, по какому, на основании какого действовал бы этот орган, его нет. Хотелось бы, конечно, чтобы он был. Это раз. Во-вторых, у нас идет еще сейчас реформирование энергорынка. Вот. Частично часть рынка вот, переводится на прямые договора с генерирующими станциями, уходит от балансирующего рынка тоже неизвестно, когда это произойдет. И учитывая то, что мы видим, э, ну, будем говорить так, за последние 30 лет у нас не только молоко дорожает, и вода дорожает, тенденция к снижению не идет. Э, я так связываю это с тем, что, мы, вот, возможно, очень в цене большая затрата это стоимость на углеводородное топливо. В принципе, если будет снижаться стоимость, а это газ, э, уголь, нефть, вот, то возможно будут предпосылки для снижения тарифов. Единственное, что, конечно, снижение, вот сейчас нефть снижается, и газ будет снижаться в мире, но это в пересчете на доллар. Ведь у нас доллар, две недели назад была одна цена Нацбанка, а сейчас уже другая цена. К сожалению, она растет, то есть, может быть, вот немножко то есть, на это влияет. Ну и, естественно, фактически тариф это сбалансированные как говорится балансировка интересов потребителей которые хотели бы дешевле иметь электроэнергию и производителей да, вот. и вот судья вот эта национальная комиссия это как раз вот я про законы говорил это краткосрочная перспектива среднесрочная перспективе и дальносрочная я так понимаю что все зависит от того как пойдет энергетика мировая в каком направлении насколько мне известно значит учитывая то что Углеводородное топливо ну, из разведанных вот, месторождений mm -hmm. имеет ограниченный ресурс. Угля там, по-моему, на 500 лет, а, газа, нефти там лет на 200 разведано ресурсов, а дальше просто не разведано, может, его и вообще нет. Но ядерного топлива чуть побольше. Кстати, Украина, Бог Украину не обделил ядерным топливом, а мы являемся четвертой в мире державой по количеству урановых руд. И, соответственно учитывая вот эти вредные явления парникового эффекта, будем говорить так, весь цивилизованный как бы запад или мир, я бы назвал, потому что и Тайвань, и Япония, это уже не запад, это восток, идет по пути привлечения средств в альтернативные источники энергии. Они сейчас, вот эти солнечные, там, ветровые станции, они, может быть, незначительны в плане объема выпуска, но если в достаточном количестве их постепенно, и стоимость сейчас киловатт-часа оборудования. Если раньше было дороже традиционной энергетики, то сейчас оно становится дешевле. То есть, в принципе, это идет, ведет к тому, что вредные явления, ну, как эффект на природу снизится, увеличится объем выработки этих энергий. Я, в принципе, хотел бы отметить, вот есть такой интересный эффект, и я вам могу рассказать, вот есть итальянский ученый Росси, который придумал генератор Росси. Это технология значит, низкотемпературный ядерный синтез. Причем в 2014 году независимые ученые Швеции и Италии провели эксперимент. Они взяли установку Росси, его не пустили, а проплатила это все Академия наук Швеции. И в течение 32 дней наблюдали за этой установкой. Что она себе представляет? Ну, вот примерно как ваша ручка, стержень, вот. Там, значит, никель, обогащенный э, водородом, и добавим немножко лития. Его с помощью э, керамических нагревателей нагревали до определенной температуры, а дальше он сам, сам грелся. То есть, и, в принципе, э, будем говорить так, в течение 32 дней, как наблюдали, вот 24 часа в сутки, значит, э, этот стержень вырабатывал электроэнергию где-то примерно в районе 2 киловатт. Течение суток мощности. То есть, я правильно понимаю, что технологии развиваются таким чином, что у долгосрочной перспективе мы можем я, я вам хочу сказать то, что вот вот, вот это такая ручка, она может покрыть потребность вашего в целом по вашей, ну, допустим, трехкомнатная квартира, четырехкомнатная и даже отдельный дом. И сейчас уже есть в мире, вот, пытаются сертифицировать, разработать небольшие установки, такие вот, относительно небольшие, там 40 на 40 на 20 сантиметров, мощностью 5-10 киловатт. И вот представьте, в каждом доме будет стоять такая установка, которая будет вырабатывать электроэнергию, тепло, нагрузка на сети, вот, которые мы, в принципе… Вот, ну это будем говорить так перспектива. Я так думаю 10, ну, через 10 лет, наверное, нас ждет вот прорыв в этом направлении. А если прорыв в этом направлении, то я вам скажу никеля водорода на Земле очень много и фактически вот почему цены есть я так думаю, что цены на нефть в случае успешного вот продвижения таких технологий вот нам, наверное уже не до 100. За 100 доларів навіна очень довго нуля що, якщо долара бістині це ну, знову ж таки. Це у довгостроковій перспективі, тобто технології розвиваються таким чином, що ми е, маємо сподівання на те, що зрештою електроенергія і взагалі енергетика е, буде дешевше для споживача, але поки що цього не відбулося. Власне, за рахунками сплачуємо чималенькі суми, а е, що турбує кожного споживача. Чи можна зарадити цій ситуації, чи можна зекономити? Якщо а, промисловці вирішують цю проблему самостійно і, а, власне, роблять це, намагаються принаймні, а як населенню, а, чи можна ми сьогодні Можем. зекономити власне у своїй да. квартирі на своїх побутових приборах? Навіть при тому, не зовсім ну, хорошим набором законів, mm -hmm. правил використання, вже можна зараз економити. То есть основной экономия электроэнергии, которая может быть, это переход на двухзонный, трехзонный тариф. Причем желательно переходить это в том случае, если вы, допустим, используете очень много электронагревательных приборов. А сейчас, в принципе, раньше у нас лет, ну, в Советском Союзе у нас электрочайники очень редкость была. Вот в основном грели на газовой плите, а сейчас уже по 3-4 по чайника в доме. Ну, работает, конечно, один там, может, или два. Вот, кондиционеры появляются. Вот. Так вот, в принципе, если переходить на, двухзон, на трехзонный тариф, то перенос нагрузки основной, там, стиральная машинка, вот, значит, э, такие бойлер. бойлер на ночной режим, то там 25% от тарифа стоимость электроэнергии за потребленный киловатт-час. А в часы э, максимум просто можно, ну, то есть можно ну, просто бойлер ночью нагрел воду, дальше даже просто взял, отключил его до вечера, потом опять включил, он за опять за ночь нагреется. Если бойлер достаточного объема, то он в принципе ну, обеспечит вас горячей водой и, соответственно, таким образом можно снизить. Ну, переход ну, до Да, еще да, еще? да, переход, допустим, на энергосберегающие лампочки, допустим, выключение из сети там. Телевизор не смотришь, ну его не пультом отключить, а отключить э, из сети там какие-то другие приборы. Причем это связано не только с потреблением, а я хочу сказать и с безопасностью вашего жилища, потому что вы можете уйти на работу, будет произойдет короткое замыкание из-за того, что он из сети не выключен, и вы придете к дому, а дом будет уже сгорел. Поэтому вот, желательно даже с точки зрения этого. И таким образом можно вот, немножко сэкономить. Другой вопрос. Вы посмотрите на свои платежки. У вас сколько вы платите за электроэнергию и сколько платите за тепло. Не, ну вы так не махаете головой, потому что за электроэнергию вы платите намного меньше, чем за тепло. И вот самое, то есть я считаю, что в первую очередь на чем надо экономить, на той электроэнергии, на тех энергоресурсах, которые идут на обогрев жилища. Вот. А здесь, конечно, поле не паханое. Здесь Здесь надо работать и работать. И я даже скажу так, что у меня такое складывается впечатление, что раньше было. То есть у нас тепло энерго это коммунальное господарство. Значит, назначался туда руководитель мэром города. За счет того, что мэр имел влияние на руководителя, он значит, мог позволять там, себе какие-то там, мероприятия там, за счет теплокоммунэнерго, которые брали затраты на это, а за, за все это платил потребитель. По той причине, что тариф на теплокоммунэнерго настолько запутанный. Во-первых, Во он очень здорово зависит, расход топлива зависит от того, какая у вас температура на улице. Очень здорово зависит. Я даже скажу так, что я всем, кто вот, меня спрашивает, знакомые, как вот, на чем сэкономить, я говорю, ну, говорю, если отдельно стоящее здание, особенно вот учреждение, то есть переход, просто установить один, отдельно счетчик, это снижает в 4-5 раз затраты на отопление в месяц. Вот. А если еще ставить вот эти терморегулирующие головки, это даже без утепления жилища то это еще идет снижение, но ну, там уже незначительно там процентов 20-30. А если утеплить, то тогда еще больше. То есть, поэтому я так честно хочу сказать, что э, очень плохо, что у нас в стране выделяется порядка 40 миллиардов на э, эти компенсации субсидий. Вот, и совершенно не выделяется, и нет никакой программы вот, постепенно к этому идти. В стране не лучше от того, что мы эти 40 миллиардов, а, ведь вы когда субсидию оформляете, вы деньги ж не получаете от государства. Эти деньги идут на к на, нафтогазу. И каждый год он будет по 40, потом по 60 миллиардов брать. А если бы эти деньги направились на о, э, энергосберегающие на технологии да. там, или даже хотя бы тем же пенсионерам или малообеспеченным, хотя бы взять и поставить э, эти окна современные, которые препятствуют уходу тепла. Поверьте, мы на следующий год бы страна не 40 миллиардов надо было бы потратить, а уже 20 там, или 30, потом еще, еще. И мы ушли от большого потребления энергоресурсов вот, на обеспечение нашей жизнедеятельности на более-меньшее. А сьогодні ну і взагалі завжди говорять про те, що Україна може стати цікавою для європейського союзу, власне, не тільки як експортер зерна і олії, а ще й як експортер електроенергії. Взагалі чи можливо сьогодні, щоб Україна дійсно таки збільшила, і взагалі чи можемо ми експортувати електроенергію до європейського союзу? Да. с технической точки зрения, чи у нас э, энергии, которую мы тут вырабатываем? Значит, ну, я начал где-то ну, в середине беседы, вам сказал, что Бог нас не обделил урановым топливом. Значит, э, единственное, что, э, ну, это была политика э, руководящей партии в Советском Союзе, значит, у нас нет в Украине полного цикла э, переделов и от уранового руды дойти до топлива для атомных станций. Вот. Каких-то производств нет. Ну, можно по кооперации вот, с зарубежными фирмами это делать. Поэтому, значит, генерирующие станции у нас в достаточном количестве. Значит, ну, я вам скажу так, вот если брать количество блоков, которые у нас вообще есть, другой вопрос, что часть из них в нерабочем состоянии, это уже вопрос к собственникам, к тем же компаниям. Их у нас, кстати, немного. Тепловые блоки, за исключением Центра Энерго, все остальные тепловые блоки и все тепловые станции принадлежат компании ДТЭК. То есть это надо задавать к ним, почему они все блоки у них не, ну, не в рабочем состоянии. Вот. Но если их всех запустить, то электроэнергия будет с избытком. А раз электроэнергия будет с избытком, и мы знаем, что электроэнергия растет, вот, Международный банк реконструкции и развития говорит, у нас ресурсы, которые будут только лишь дорожать. Это продовольствие, хлеб, зерно, питьевая вода, чистая, ну, чистая питьевая вода, значит, и энергоресурсы. В данном случае электроэнергия. Я так понимаю, что э, Украина богатая на чернозем, она может, конечно, и зерно на экспорт давать, ну и сопутствующие там продукты к ним. Вот. И учитывая то, что генерирующие мощность есть, есть линии, которые идут в Европу. Мы движемся к тому, чтобы европейскую хартию в энергетическую Украина входит значит, и поставлять туда электроэнергию. Тем более, что если зерно – это, будем говорить, сырьевой ресурс, то есть передел небольшой, mm -hmm. то электроэнергия – это высоко, интеллектуальный или как высокотехнологичный продукт по той причине, что здесь… Мы сначала уголь имеем, потом его обогащаем, потом значит, на станции вырабатываем киловатт-чат, потом его э, по линиям передаем, значит, задействовано дорогостоящее оборудование. То есть это довольно-таки ресурс, который, поверьте мне, э, наши автомобили в Европе не ждут. Вот. но ну, Нашу одежду какую-то там, может быть, тоже не ждут. Хотя люди у нас работящие и грамотные все. А вот электроэнергии сколько мы не дадим, с удовольствием возьмут. Потому что при любом раскладе вот, у нас здесь производство будет дешевле, чем в Европе. Крымское вопрос. Пивостров зависит от украинских электромереж. И мы бачимо, как ситуация сегодня складывается на пивострове. А залежить від от Крыма частина часть Украины? Ну, я скажу так, что в принципе Украина к Крыму относилась как к своей территории развивала Крым и энергосистему развивала крымскую и за расчеты она никогда не, не думала и в кошмарном не могли подумать что Крым у нас тем более вроде сосед возьмет и берет поэтому внутренние сети Крыма вот выстроены таким образом чтобы обеспечить крымский полуостров необходимым объемом электроэнергии генерирующие мощности там были и они там есть, но они незначительные, по той причине, что тепловые станции все-таки нарушают экологию. Крым мы считали, что это курорт, это там, значит, желательно. Значит, даже пчелки на атомную станцию, которая на закате Советского Союза, она была на 97% готова, ее просто не запустили, не стали делать. И насколько мы знаем, в последнее время там развивалась ветряная электроэнергия, солнечная в очень большом мире. Но все равно Крым у нас где-то потреблял порядка 800 мегаватт мощности каждый день, то есть требовал от Украины. Значит, сейчас эти 800 мегаватт мы используем здесь у себя. И вот, допустим, та же нехватка угля, которая могла бы быть, чтобы эти 800 киловатт, оно наоборот нам позволяет обеспечить себя достаточным количеством киловатт-часами, что, в принципе, хорошо сказывается. Самому же Крыму я, честно говоря, не завидую жителям Крыма по той причине, что вот эти две ветки, которые там брошены, там, вот, 220 киловольт сейчас по, по, под водой. В марте Россия говорит, что еще две бросят. Вот, ну, значит, тут несколько факторов. Во-первых, внутренние сети. От Кирчи до Симферополя там стоит одна линия 200 кВт. А, а заходить с Кирчи будет. Ну сейчас две заходит, заходит четыре. То есть это равносильно, что у вас дорога идет в четыре полосы, а потом дорога идет в одну полосу. И вам по всем четырем полосам едут машины, а вам потом их дальше. То есть все, будет затычка. То есть надо развивать внутренние сети. Вот. А это не один год, это там проектирование, строительство. Ну, то есть там это должна быть стройка типа Бамовского, там, и там все это перестроить. Значит, есть, там, значит, модернизируют они генерирующие станции. Вот. Но, насколько я так понимаю, можно, конечно, года через три сделать достаточным Крым в объем нужным. Другой вопрос, будет ли Россия способна выделять такие ресурсы. Вот значит, для того, чтобы это сделать. Ну, а в отношении, то есть, я так понимаю, мы только лишь потеряли в том, что не зарабатываем на продаже электроэнергии в Крым. Но я скажу так, что лучше, наверное, продавать ее в Польшу, в Словению, там, значит, в Венгрию, по той причине, что та, те страны поддерживают нас в нашем деле, чем продавать... Тому хто забирає у нас територію. Валерій Миколаївич, час нашої програми спливає вже на завершення на останок у якості підсумку. Система енергозабезпечення України, таке може навіть філософське питання на майбутнє, система енергозабезпечення України становлять і теплові електростанції, і атомна, і гідроенергетика, і вітростанції, і сонячна енергетика сьогодні розвивається. От як ви вважаєте, за якими джерелами от саме в Україні енергетичне майбутнє? Ну я так вважаю, що це ядерне. Станции, то есть они фактически должны развиваться и не стоит сбрасывать со счетов. Вот, такие страны, как Япония, а мы знаем, что это очень технологичная страна, она ставит ставку на ядерное, очень большой у нас ветровой потенциал. У нас мы прочесть как Норвегия по ветровому потенциалу, все побережье при Азове, при Черноморье на глубину до 30 километров имеет сильный ветропотенциал. Вот. И, ну и фактически э, юг Украины не обделен, обделен, солнцем. Другой вопрос, что в принципе, э, значит, э, я так понимаю, все вот эти альтернативные, модные, э, они, конечно, не могут тягаться с традиционной энергетикой. Почему я и сказал, первое место ядерное топливо. Вот. По тепловым станциям здесь, конечно, делать надо реконструкцию блоков, переходить на, на те марки угля, которые у нас есть в Украине, чтобы мы ни от кого не зависели, давали работу нашим шахтерам вот, фактически. И мне кажется, вот, это залог именно развития энергетического направления у нас в Украине. Дякую вам за можливість поспілкуватися в цій студії. А нашим глядачам будуть питання, задавайте приглашайте. Потім залюбки із задоволенням. А нашим глядачам нагадаю, що в гостях актуального інтерв'ю був директор Дніпровської електроенергетичної системи Валерій Гапонов. Дякуємо вам за увагу. Залишайтеся на нашому телеканалі і до нових цікавих зустрічей в цій студії.